Не устали еще? Нет. Аллилуйя. Мы же понимаем, что Бог, Он сейчас здесь, Он ходит, может сидит. Да? Да, конечно. Он обязательно здесь. Мы должны понимать это. Вот созерцать. И когда мы это понимаем, что Бог здесь, это дорогого стоит. Хорошо, мы традиционно начнем с молитвы, да? Баруха Господь Бог наш, Владыка Вселенной, сбравший нас из среды народов и даровавший нам свою Тору. Благосын ты Господь, Твою Слава Богу. Мы продолжаем нашу читать книгу нашу, ну, она уже и наша тоже, не только еврея, да, но и наша. Это книга Вайкра или книга Леви, да. Мы уже, я верю, запомнили немножко еврит, но ну, и будет она называться Гдашим. Гдашим переводится «Будьте святы». И давайте записываем главы, 19 глава, 1 стих. Есть, 19, 1, 20, 27 посол. Или стих. 19, 1, 20, 27. Даши. Будьте святы. И вот здесь, вот вообще-то вот эта 19 глава книги Вайкра Левит, Это самая центральная. Вообще считается в Торе. Одна из самых основных центральных глав в Торе. Потому что здесь она рассказывает, что такое святое. Брат Богдан уже касался, слава Богу. И давайте разберем, что такое Гдашим, то есть святой. Святой это в первую очередь отделенный человек. То есть есть стадо, стадо овец. Да? И вот берут одну овцу, готовалую, допустим, и отделяют. Она вроде бы такая же, как и другие, да, похожая, но она уже отделена, то есть она уже для чего-то предназначена, для каких-то целей. Вот и мы, когда мы заключаем завет, мы когда мы входим в завет с Богом, да, с Его народом, я всегда говорю с Богом и с Его народом, я всегда это подчеркиваю, потому что это очень важно. Мы входим в завет не только с самим Богом, ну и с его народом, то есть с его первенцем, который Бог образовал для себя, да, чтобы быть светом в этом погибающем мире. Это очень важно. Поэтому, когда мы заключили завет, мы стали дышим, то есть мы стали отделенные. И Бог нас отделил не просто, Он отделил меня от этого мира. Смотрите, Он отделил меня от этого мира, но не забрал из этого мира, да? Вы должны понимать, что вот это вот все, какие-то, что там, кели или монастыри. Нет, не об этом речь. Это, ну, я с этим не совсем согласен. Он хочет, чтобы мы остались в этом мире, и в этом мире Бог будет хранить нас от зла. Если мы будем под его покровом, под его шхиной, да, то будем идти и делать его дела. Как же, если я уйду в монастырь, а что, мир пусть умирает? пусть погибает. Но это неправильно в корне, я бы даже так сказал. То есть он отделил нас для каких-то, для какой-то цели, чтобы мы делали его дело, да? Не свои дела, а его дела. И наша святость, как уже говорил брат, брат Богдан, она соблюдается в самых обыкновенных земных вещах. Знаете, я бы, я бы сказал бы то, что мы сейчас будем разбирать, вот это и есть мое и твое служение. Не вот служение, ну это просто красивая картинка, гитары, белые рубашки и так далее. Это просто красивая картинка. Самое основное служение, когда ты выходишь, и вот то, что сейчас я буду, мы вместе с Богом будем разбирать и с вами, вот это есть мое и твое служение, вот оно. Вот в этой книге, где у нас лавева икра, к Дашим, вот будете дома читать и увидите, что такое настоящее служение отделенного к Дашим верующего человека. Первое, что я тут записал. Бойся матери и отца, и чте и отца. Да? И помни день субботний. Так, совместил Бог. Вот чтобы шаббат, Действительно, тебе приносил радость, удовлетворение, свободу, благословение. Для этого у тебя должно вначале быть почитание к родителям. Ну, это, это очень связано. Если ты не почитаешь отца и мать, и не боишься мамы и отца своего, да, то ну и шаббат, какой он будет шаббат, насколько он будет хорош, насколько он будет плодотворен. Поэтому Бог тут, вот если Бог совмещает какие-то стихи вместе, это все не просто так в Это очень взаимосвязанные моменты, которые мы должны понимать. И вот еще интересно, в одной главе, я сейчас не помню в какой, бойся отца и матери, а здесь наоборот стоит вначале мама, потом отец. То есть Бог показывает, что это равные сосуды, которые взаимодействуют в семье. И мама, и отец, и отец, и мама. Это не то, что я тут хозяин пришел, отец ударил пусть он поставил кулаком и туда. Нет, конечно, это все не об этом. То есть он ставит ровно и муж, и жена. И потом помни день субботний. Обязательно помни. И чти его, и почитай его, да. И здесь. Что мы видим? Вот здесь есть сразу сноска на главу Матитягу или Матфея. Это 19 глава, где э, подходит богатый юноша Кишо. И вот смотрите, он подходит к нему с такой, ну где-то, скажем так, самоправедность какая-то у него есть. И он спрашивает у него, что мне сделать? То есть я уже все делаю, чтобы наследовать жизнь, что вечную он спрашивает. И еще ему начинает с каких заповедей, старых, где-то самых простых заповедей. Он не спрашивает его, а любишь ли ты Бога и так далее. что не об этом вообще спрашивает его. Он говорит, не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй и люби ближнего, как самого себя. Он называет вот эти заповеди. И вот говорит, не убивай. Естественно, здесь идет речь не о физическом убийстве человека. Как бы я мог подойти еще, если я налево, направо там с пистолетом хожу, хожу убиваю людей, потом подхожу. Господи, а что мне еще не достоит, чтобы я настыдовал жизнь вечно? Вот... Естественно, не об этом убийстве здесь идет речь. А знаете о каком убийстве? Вот, вот давайте разберемся. Допустим, как мы можем как мы убиваем людей. Вот здесь в этой недельной главе, пусть у вас суды будут правильные, да? И вот вы, мы, кто-то засуживает какого-то человека, может бедного, да? И дает взятку судье. И этот человек все это понимает. Он понимает, что кто-то дал судье взятку, и он меня несправедливо посадил, например, в тюрьму. Естественно, что мы сделали? Мы этого человека что? Убили. Естественно, поверьте, это единицы, кто может потом брать из этого человека, который тебя засадил в тюрьму, молиться за него, да? чтобы собирать ему горящие угли. Это кто так может? Пока скажите мне. Это единицы. Мы вот так убиваем людей. Я не буду хвастаться, но вот когда мне так сделали, похожесть, когда меня хотели убить физически, знаете, я потом молился за этого человека, я не проклинал его, но я был верующий. И сейчас, слава Богу, прошло какое-то время, знаете, у него есть, был у него, ну, у него есть шикарный ресторан, но сейчас в этом ресторане сделали столовые, и могут простые люди в Афины приходить и покушать. Вот знаете, служит уже для этого. Ну, это круто, я считаю, где можно прийти недорого покушать. Я ухожу туда день через день, и мы едим из То есть, вот так мы убиваем людей, понимаете? Вот что такое убить человека. Простые, обыкновенные заповеди. Когда будешь жать жатву, у себя на даче. Ну оставь немножко для пришельца, сироты, вдовы. Не дожиная до конца. Да ну оставь, не жадничай. Прямо там до последней черешни собрал и поехал и продал. Оставь, да? Просто, нет? Ну куда уж проще. Вот вот в чем святость, вот в этом. В самых повседневных наших делах, вот в этом. Не в каких-то заумных там речах. Поверьте, и если то, что мы сейчас разбираем, и тебя это не касается, и не обличает, то это проблема не в проповеднике. Ишуа говорил, но их тоже не касалось особо, да? Это проблема в человеческом сердце. Вышел все эти все, какое там сердце? Куда попадает это все? Если тебя не обличает это, ну, ну тогда я считаю горе тебе, если ты не слышишь обличения. Дальше. Не кради. Ну. Не обманывайте друг друга. Не ходи с пледником в народе твоего. Вот это вот все служение, понимаете? Вот, вот оно наше настоящее служение в Боге. Вот это к дашим. Вот если ты так поступаешь, ты к дашим. Ты отделенный, и ты делаешь то, что Бог через Слово Свое требует от тебя и меня. Вот эти простые моменты, самые простые. Я вам больше скажу. Богдан уже говорил, что касался, что вот наши все, ну, то, что на, то что, о чем мы думаем, да, вот поверьте. Я вот когда читал слово, есть слово, где есть книга, где записывается, вот смотрите, ты родился, там прожил ну, 80-100 лет и записан каждый твой шаг. Вы, вы представляете? Вы, вы думаете, нет? Если мы можем записывать здесь, то неужели Бог не может Не то, что каждая секунда каждого человека, она записана на его небесной флешке, там, да? на небесном носителе все записано каждого человека, который начиная от сотворения Адама и Хавы, и сейчас 5784 год. Все, сколько миллиардов людей жило и умерло, все записано. И даже я недавно видел ученые, вот, как они... Вот как они объясняют, я чем больше ученых читаю, я вижу, тем больше я утверждаю еще в Боге тем я больше понимаю, что Бог Он и есть, Он живой и истинный. Только они Бога называют смотрящим, наблюдающим за, за тем, что происходит на планете Земля. И не только. Они называют его наблюдающим. И вот они говорят, это как соты, знаете, как пчелы носят мед и много таких сот. Вот это каждая сота, это каждый человек, и туда записана на небесном носителе вся твоя жизнь, каждая секунда твоей жизни. Мы должны понимать, получить откровение, что то, что ты делаешь, все записывается. Я думаю не для того, чтобы на большом мониторе на плазме показать твои и как бы обличить тебя, но как говорят евреи, у нас все ходы записаны, все записывается. И я вам даже больше скажу, не только мои физические действия записываются, но записывается то, о чем я думаю. А? Круто? Для этого носите хлеб шлем спасения. Порядок, приводите свои мысли стараться я понимаю что это тяжело это местами очень тяжело порой может даже казалось невозможно потому что мысли они как скакуны столько но вот когда ты пребываешь в слове исполняешь роха Кодыша, тогда Бог сам восстанавливает твои мысли и тогда уже в сердце и на языке уже Выходит сладкая вода, не горькая. Это все очень важно. Бог все записывает. Даже мысли будут записаны. Вы представляете, а сколько мыслей у одного духа человека, сколько проносится. А у всех людей. И все это записано. Насколько Бог, он необъясним, необъятен и, не, и местами непонятен. Да? Но то, что нам нужно, вот здесь Бог отражает. Очень простых вещах дальше не питай ненависти брату твоему что такое не питай ненависти к брату твоему да вот смотрите пришел к тебе брат попросил пришел ты к брату попросил у него хлеба или соли, а он тебе не дал и ты такой думаешь вот земля круглая придешь ты ко мне и я тебе тоже что -то не дам да Запретят небеса, чтобы мы так думали, Господи, чем же мы отличаемся от этого мира? Да дай ему. Попросил кусочек хлеба, дай ему пять кусочков. А молимся мы ли за таких, вот которые ты пришел, что-то, а он тебя, ну так, грубо говоря, бортанул, да? Такое, может быть, слегка не литературное слово. Молимся ли мы за таких? за соседей своих. Вот, вот это вот служение, вот это настоящее служение верующего человека, вот оно, вот оно какое-то, вот. Не одеть белую рубашку и рассказывать, ну рассказывать кто-то должен, конечно, обязательно, увещевать мы должны, вот сейчас тут дальше, я найду, чтобы... О, вот, сюда. увещевайте ближнего твоего, и не понесете за него грех, если ты видишь брату, сестру согрешают, подойди, но в любви. Обличи, скажи, направь, удержь, дай конфетку. Вот вроде все ну просто, но мы так почему-то не поступаем. М? Проблема. Мы быстрее выполним, наругаемся, поругаемся. А Бог говорит, да не войдет, да не зайдет. Солнце во гниве ваше, да? Проблема, когда ты с таким сердцем разделенным, ложишься спать. Это очень и очень может сказываться на здоровье, на физическом. И на духовном, и на душевном. Во всех аспектах. Но простые заповеди или нет? Да, простые. Вот, знаете, наверное, простые заповеди, они самое тяжело их исполнить. Вот такие простые заповеди. Дальше. И вот, вот эти все моменты, да? Дальше он говорит. Чтобы, если ты на рынке торгуешь, весы у тебя должны быть какие? Правильные. Правильные. Ай, гири, да? Эйфа и гин, если ты там что-то разливаешь, то какое должно быть? Правильно или неправильно? Ну, это что? Непонятно, это высшая математика или что? Что а а делать, когда уже было это? Ну, мой Бог покрывает. Вот смотрите, еще дальше. Чем завет Арона отличается от завета, так скажем, Бритхадаш, Нового Завета? Вот сейчас Ишо вот уже ходил. Он дотраивался до прокаженного, он дотраивался до всех э, там, нечистых. И что они делали? Он осквернялся Ишуа или нет, скажите мне? Наоборот, люди исцелялись. Вот мы то же самое, как Ишуа, один в один. Он говорит, вы будете делать те же дела, когда я иду к отцу, даже больше их будете делать. И когда ты идешь, вот новый завет, уже когда ты идешь... В эту нечистоту. Но ты, если ты идешь под покровом Всевышнего. Если ты идешь с шоу в сердце. Поверьте, никогда не осквернись. Вот что такое Новый Завет. Я иду в самые темные места. Со светом Божьим. И разгоняю эту темноту. И я никогда там не осквернюсь. Если я под покровом Всевышнего. А фарисей, слушай, он пошел извините, к блудникам, к мытарям, которые луи. Да ты что, это же самые последние люди. Ты что, он... А если бы он знал, кто для него дотрагивается. Девушка легкого поведения. Да ты что, она... Вау! Фарисеи. Ну, фарисеи, э, вот э, мы так говорим. Хотя, и чтобы вы понимали, тоже был фарисей. В хорошем смысле этого слова. И Шауль, естественно, был фарисеем, фарисеем, да? Он был тоже фарисеем. Ну, апостол Павел. И Ишо был фарисеем. Это праведный, который желает жить благосестивой, божественной жизнью. Вот что такое фарисей. Но фарисеи, но ну Ишо показал, ребята, приходит другой завет, приходит другой коин, Коингодон с другого колена, колено и губы, где вы будете идти уже не будете оскверняться от этого мира, а наоборот, все, к чему вы прикасаться, должно исцеляться, так должно быть, но ну, не всегда так получается, но вот это есть концепция нового завета. Вот это она, самое основное. То, что я иду, я не оскверняюсь. Потому что кровь еще, она постоянно покрывает мои грехи, как на медном жертвеннике. Вот эти рога, это мои грехи. И Бог смотрит на мой грех, а там кровь. А там кровь его сына. Понимаете? Но если ты, но если ты упорствуешь в своем грехе, тогда вот этот рог проступает, и уже крови, тогда мы попираем кровь Ишо, и тогда больше не остается совершенной жертвы за грех. Когда ты все равно попираешь кровь Ишо, ты пренебрегаешь его жертвой, тогда вступает в силу закон. Сейчас время благодати, конечно. И если мы вот это нарушаем, вот это все, да, о чем мы сейчас тут разбираем, простые, да, там, на рынке будет все, везде ты должен быть, то тогда опять Бог, знаете, о чем он говорит? И в той недельной голове он, в недельной голове он говорил, после смерти Ахары. и тут Дашим он говорит о половых извращениях. Если ты вот это будешь нарушать, то, что мы сейчас разбирали, ты скатишься на животный уровень. И смотрите, что Тора говорит. Не ложись с мужчиной как с женщиной. То есть, то есть он говорит уже о животном уровне человека. Потому что он это все нарушал. Он мать отца не почитал. Он на шабат, извините, меня плевал. И так далее. У него в гире были неправильные. Он на суде брал взятки. И знаете, есть такие в соцсетях, показывают, где судьи, чем они там занимаются в свободное от работы время, это ужас. Ну лучше не смотрите. Не надо вам это смотреть. Ну ничего там хорошего нет. Какие, какой живот, какой, чем они занимаются, какой мерзостью. И здесь, если ты все это нарушил, простые заповеди, то ты скатываешься на уровень животного. Так же и женщина не совокупляется со скотом. Мерзость это. И мужчина также со скотом. Потому что побейте, убейте. То, кто это сделал, и скотину тоже убивает. Вот видите, о каких мерзостях потом идет речь. В Торе. Это же не я тут сейчас придумываю. И вот, когда это все нарушается, потом мы удивляемся, почему в моей жизни что-то происходит не то, чтобы я хотел Или в стране что-то происходит Не то, чтобы мы хотели Знаете э, Наша страна не грехом Ни какой-то другой там страны Все страны Они Как бы говорят, рыльца в пушку У всех стран Но я верю, что Бог презрел Конкретно сейчас на Украину и Он хочет, чтобы здесь полновало Его Слово. Вот в это я верю. Вот Он презрел на нее. Вот Он хочет ее, чтобы она была в центре Европы, чтобы действительно здесь те богатства, которые здесь в нашей земле есть, и те прекрасные люди, которые у нас растут, есть, еще будут рождаться, чтобы они были с Богом, чтобы они почитали, чтобы они его славили, чтобы они его вместе с Израилем, я вот за это молюсь и в это верю. Вот что Бог хочет. Дело не вообще, вопрос не в этом, какая, когда мне спрашивают, так что мы самые греховные, да причем тут это? Это даже вопрос неправильно задается. Вообще вопрос-то не в этом. Кто греховный, кто не греховный. Наоборот, Бог, покажи мне, на опасном ли я пути, да? Укажи мне, чтобы избежать всего этого. Поэтому вот оно служение. да? И дальше. И если мы вот это все нарушаем, к Богу не идем, потом, знаете, куда мы идем? Гадалка. Ворожей. И здесь в этой неделе об этом говорится. Таких побивайте камнями. Не надо ходить. А почему мы ходим? Мы хотим, чтобы что-то в моей судьбе, какая-то гадалочка, что-то там нагадала мне там, пару миллионов долларов. Или еще, там, хорошего мужа, жену, там, и так далее, и дальше по списку, знаете. Мы вот это все пренебрегаем, вот этим всем служением, то, о чем мы сейчас говорили, и бежим туда. А гадалочки рады стараться, набивают себе свои кошельки. Не знаю, догадываются это они или нет, но навряд ли они это знают. Тебе бы лучше покаяться, сокрушиться, заключить завет с Богом и жить к дашим, вот этой жизнью отделенной. И тебе не надо тогда гадалкам бегать. А почему мы к ним бегаем? Вот поэтому и бегаем. Потому что простые заповеди не соблюдаем, и их нарушают. Вот и все. Вот и все. И ничего тут сложного нет ничего, я... Тора написано максимально просто, максимально просто Бог Ну Уже проще просто некуда. Просто И Бог говорит, я вам говорю о земном. И вы и то не понимаете. А просите знамений там какие то не говорят. А вам не дастся никакого знамения, кроме яханана Погружающего, который опять придет Илья перед пришествием Ишо. И вот мы должны услышать это пришествие. Услышать этих пророков, настоящих, божественных, Божих пророков, которые придут и будут говорить, и будет глаз вопиющего. Глаз вопиющего. В пустыне приготовьте путь себе, да, в пустыне. Поэтому все очень просто. Перечитайте очень внимательно, почитайте. Это самый, раввины говорят, наши будут это самая центральная глава, 19 глава книги Вайкра, это так Самая вот центральная глава. Вообще, вы знаете, что в Ешивах дети начинают не с Берешит, не с бытия, а начинают с книги Вайкра. В Ешиве начинаются уроки, то первую книгу они разбирают книгу Вайкра это важно, это земная, очень земная, приземленная, заземленная книга. И тогда очень наш, он сбывается, тогда все то, что, как мы молим, чтобы на земле было, как и там на небесах. Вот вам, если хотите, чтобы вот оно. Вот, то есть, когда еще читал очень наш, вот он в книге Дашим вам все это собрал и издал своим Талмедин, да, своим ученикам и рассказал. Вот ну, и все. Поэтому будем стараться, и у нас обязательно получится соблюсти его слово, да? И быть души, быть святыми, быть отделенными, для того, чтобы мог взять меня. Мы же говорим, возьми меня, чтобы мог взять тебя и пойти и послать в этот погибающий мир. Он тебе не на Канары будет посылать куда-то, да? А вот в этот погибающий мир, где тем, где темнота, куда Ишуа и сам ходил, и туда же посылал своих учеников, своих Талмедин. Амин?